Ночью, обратился в Ленинский отдел полиции человек, который сообщил, что он является соучастником разбойного нападения, как он указывал. После чего, действительно, в ходе проверки было установлено, что в это за полтора часа до этого в Ленинский отдел обратился гражданин. А то ж в отношении во було свершено приступлення з используванням оружия. До Оленського відділу поліції звернувся місцевий мешканець, який вимагав вжити заходів до двох невстановлених осіб, які відносно відносно нього вчинили кримінальне правопорушення, передбачено частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України. Розбійний напад. Терпілий заявив, що в ході правопорушення у нього були відібрані речі, а саме мобільний телефон та гроші. На теперішній час місце знаходження даного майна встановлено, речі виявлені, знаходяться в Ленінському райвідділку, Після чого будуть повернуті власнику речей. Під час самого нападу на потерпілого у одного із правопорушників у руках був предмет, схожий на пістолет. Тогда, когда я сел в машину, молодой человек слева, он достал пистолет и начал мне угрожать, говоря то, что э, э, ты знаешь за что ты как бы виноват и все такое. То есть сделал курок, посмотрел на это все, вот э, и начал рассказывать про какие-то леса. Леса, в смысле, что в лесу везут? Да, в лес везут. А зачем? Закопать. За что? У э, меня тоже вопрос как бы возник. За что? Вот. Э, ну, якобы он защищает честь. Или просто якобы я обидел его экс-сестру. Парень, который сзади сидел у меня, он начал говорить, что что ты можешь нам предложить. Вот. Я ответил, что у меня ничего нету. То есть максимум, что есть, это гривен 300 в кармане достал, посчитал, что да, действительно в районе 300 гривен было. Но что это как бы прозвучал смех и сказал, что это мало. Я сказал, говорю, что у меня есть обручалка, я могу ее дать в залог, но что потом последствия ее забрать. То есть сколько нужно денег там, сколько вообще вам надо денег. Потому что угрозы были такого характера, что могут приехать и положить меня здесь. Когда мне сказали, что прострелит колени, то как-то оно немножко стремает я увидел действия не очень хорошие, не очень красивые. И я понял то, что тут будет не все так гладко и чисто, как объяснялось. При мне толком, ну вот, вроде как бы взял, но сказал то, что я ему отдал сразу же. Ну, то есть, когда вышли с машины, он сказал то, что отдал. Он мне позвонил, сказал, ну, сказал то, что выпивший и нужно встретиться. Ну, чтобы я его забрал. Бывали такие моменты, когда я просто его забирал. В итоге я его забрал под магазином, ну, неважно каким. Забрал его под магазином и вышел с ним вместе на перекур, перекурили. Пока курили, он, ну, как бы пил пиво, и проезжала машина вот человека определенного. И он говорит, вот, типа, знакомый, надо проехать срочно. Я говорю, ну, в чем ситуация? Поехали, объясню. Мы сели в машину, проехали метров 200, может, максимум. Он мне начал объяснять то, что вот этот человек избивает очень часто мою подругу хорошую, тем более у него никто не забирал, как говорится, он сам отдал, сам дал. Я, как понял, он просто, ну, моя версия была то, что я потом подумал то, что он должен денег этой девочке, и он должен был отдать просто ей деньги и забрать обратно какие-то свои вещи. Но мой товарищ сказал то, что отдал ему эти вещи, потому что, ну, мне показалось то, что это все не так гладкое, не так чисто, как и, и далеко вам, наверное, неправда полностью все на процентов Но человек просто такой не похож на того человека, который будет бить, сбивать там девушку или еще что -то.